Чекайте, а ви можете передбачити, що вам висунуть якісь інші звинувачення в інших справах? Я не знаю. Я не знаю. Тому що фантазії. стосовно того, що ви перерахували, ну, тут в мене питань насправді немає. Те, ще що раз. показували ще в кіно. Раз. Є я я почув. Да. Почу. Дивіться, в кіно є важливий і важкий момент це вбивство офіцера СБУ Мандзика. <реш> і затримання представника полку Дніпро 1 -го, Гордієва, колишнього помічника нардепа Денисенка. Да, да. Це так називаємо Волновахське діло, я помню. Який нібито натиснув на спусковий гачок, нібито за командою Корбана та Олійника. Ну <реш> Прямо Корбан Волновах і скомандував йому. Я взагалі не як, знаю, хто як намагав, як намагався переконати публічно Наливаченко. Чи відомо вам, які покази надані відносно вас за Гордієвим, внаслідок чого на Ливаченко робив такі заяви і немає інформації про долю Гордієва, затриманого за підозру і вчинені вбивства? Смотрите, я не мав відношення, не знаю, хто ці люди, хто такий Гордієв і второї Ма -ма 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 мандрик. Манзик. Це, це вбивство офіцер, який вбитий. Манзика. Не знаю. Ні одного, ні другого. Ні Гордієва, ні мандрика. Ніколи не бачився з ними. не понимаю, какое я имею отношение. А стрелял Гордеев. Может И быть, он убил Манцика. Возможно. Там в зоне АТО много происходит перестрелок различных. И многие люди друг в друга стреляют. А есть... вы помните этот эпизод? Чего вы про него Я не помню, я, знаете как? Он я... даже резонансный, он да. в был. Вот смотрите, с этим эпизодом у меня связано два события в жизни. Первое событие, это буквально незадолго до нашей отставки, я утром встал, собирался на работу. Вот я как сейчас это помню. И мне звонит Грицак. С утра. Это, ну, 8 утра, может, пол восьмого утра. Я, причем он звонил в открытой линии. Этот, я думал, что этот эпизод они могут поднять у себя, да, там, в СБУ. Тем более, что я уже стоял на прослушке сто процентов. Говорят, что Соси не слушают. И зараз слушают. Что-что? Да, и, конечно, они же выписаны все меры для прослушивания. У меня сейчас нет телефонов, карточек, ну вообще. Да. Значит, мне позвонил Грицак лично. И говорит, Геннадий Левич, а вы знаете, что произошло? Я говорю, что? Он говорит, произошло убийство офицера СБУ где-то в Волновахе или под Волновахом. Я говорю, что? Ну, почему вы мне звоните, Василий Сергеевич? Ну, то есть Волноваха это же Донецкая область. Нет, там человек, который связан, э, является помощником там одного из ваших народных депутатов. Я говорю, секундочку. Мечта Денисенко, я бы да. это сказал. Одного из ваших там, там, Денисенко, я говорю, хорошо, а ну, окей, может быть, ну, что в данном случае вы хотите от меня? Я хочу, чтобы вы все сделали для того, чтобы, так сказать, вот найти убийцу. Я говорю. Василий Сергеевич, все, что будет зависеть от меня и от народного депутата, которого я знаю, которого вы назвали, мы все это сделаем. И мы сделали. То есть Андрей Денисенко нашел его где-то то ли в Ужгороде, или где-то он прятался, и мы организовали, чтобы этого человека передали в руки закона. Ну, в смысле уже, Андрей, я вообще к этому не имею отношения. А что дальше дали информация. Я не интересуюсь. Я знаю одно что по этому делу почему-то они пытаются у каких-то людей получить на меня показания. Я вообще с ними никак не связан. Не могу быть связан. Ну так можно убийства, которые происходят на линии фронта, да, вот просто вешать на Корбана, на Олейника, говорить, что они как-то связаны были и так далее. Но это просто чушь. Ну вот вообще откровенная чушь. Тогда Действительно, Наливайченко сделал заявление. Это заявление его вынудили сделать. Я это точно знаю. И у меня было общение на эту тему. Более того, я обратился публично, к господину Наливайченко. И он публично ответил на этот вопрос. И, знаете, вот так вот шить вообще вот так вот нагло еще и вот такие преступления, да, там, убийства по моей команде или там по команде Олейника, ну это вообще уже. Это просто циничная ложь, циничная чушь, по сказал. И никогда в жизни не видел этих людей. Понимаете? Вот и все. Я даже не знаю, в чем суть. Ну, дела. Днепро Один подпорядкованный Министерством внутренних справ, правильно? Что-что? Днепро Один предпоредкованный Министерством внутренних конечно. справ. Изначально был. Приказ был изначально от МВД. Изначально. Mm -hmm. Так же как и батальоны территориальной обороны, которые мы создавали, мы их создавали в системе. ВСУ. То есть я получал приказ в генштабе на все четыре батальона территориальной обороны. мы создавали эти батальоны. Обращались официально за решением. То есть мы по закону имеем право, имели право как областная администрация в рамках территориальной обороны формировать территориальную оборону. Мы обращались с официальными ходатайствами, официально получали ответ как разрешение на формирование таких батальонов, ответственность несло э, южное командование, и мы набирали туда добровольцев, одевали, обували их, я не знаю, там, обеспечивали места их дислокации, то есть вот распаковывали там базы, какие-то пионерские лагеря. Я брал у Южмаша, там у них были лишние кровати. ситуация до Я даже не знаю, где Гордеев этот служил. Ну, я не знаю. Тут, я ну, теж не знаю. Там, <клес> Был Такой, действительно, поэтому говорю, у мене два связано пов'язані з цим вопросом. Первое, звонок Грицака, ну, утра, да, вже, да. І второе заявлення ну, ну, ну Повторюватися просто сенсу немає. Е, ситуація до коло Одеського НПЗ. З його блокуванням. Хто блокував? господи, не имею отношения к этому. А вопросу. чему тогда вам приписывают? Не знаю. Те, вы общем, вообще, я последний раз в Одессе был. Детушками, много Пусть покажут хоть один факт. Вообще никакого отношения к Одес... К Кременчугскому он имею отношения. К Одесскому нет. Ну, знаете, как это? Казань брал, это брал. Одесский. <свят> Одесский НПЗ не В общем, не Там цикавая ситуация, что вот там... Я даже не знаю. Решта нафта, нафта был покладанный, потом нафта зникла, и решта был знят. Без понятия. Вообще без понятия. Правда без понятия. Готов. Вы меня уже слечим, знаете. Нет, Правда ну, без понятия. Ну, ну вы же так допрашиваете. Вы, вы, вот я смотрю, что вы смотрите мне в глаза, и вот вы не верите. Вот все равно червячок... Это моя работа, он, но слушайте. Да, я червячок, вам... он где-то так вот... Пане Корбан, дивіться, це, ну я отношений. це моя робота не вірити жодному сказаному Нет. слову. Розумієте? Ну по-іншому, я знаю, б тоді сидів, но... е, там, як представник телекомпанії 1 плюс 1, іде би вам рота, кивав Нет, би. Ні, я там. не говорю, що треба заглянути в ротики наоборот. Я готовий до будь-яким острим вопросом. Вот к любим островим островим вопросом. Я правда не маю отношений к детському НПЗ. Можете не перепутати. Як ви ставитися до складної? Какая отношение вы имеете до НПЗ? НПЗ, 2006 год, по-моему, или 2007. То есть э, был корпоративный конфликт, связанный с так называемыми татарскими инвесторами. Да, где а Что так я учать, А? Что так называемыми? Ну, потому что они были так называемые. Потому что они получили безоплатную собственность, пакет фактически более, более чем 56% безоплатно. При помощи тогда Тенка, Кучмы, в том числе Медведчука. Да, то есть там крутили разные схемы, они оплатили уставный фонд векселями швейцарских компаний, абсолютно несуществующих и так далее. Поэтому мы, ну, я действительно тогда принимал участие в этом конфликте. Я в этом, я, это один из лучших моих проектов, да, как вы говорите, рейдерских. Но это проект, я? Что, ну, все. Я зараз буду цитировать да. точно Шоколу Мойского. Когда я говорю, вы же олигарх, он говорит, я, понимаете, так и я вам отвечаю. То есть вы на Кременчугинском НПЗ действуете в интересах Коломойского? Да. І далі це все тягнеться у нас, вся ця історія з Укрнафтою, Укртранснафтою. Ні, я не, не приймав участь в Україні. Ні, ні, я, я, я кажу, бо зараз вже це інша історія історія Коломойського. «Укртранснафтю», от то, що відбувалося в Києві, я об цьому знав, повірте, кажуть, я ж ще раз кажу, це історія Коломойського, це да, до нього питання, да, не до вас. Да, Ви там не були помічені. Я же не можу не, вам сказать, что кофе будет. Да. Кофе идете. На Укрнафту пить. я уже не появлялся, потому да. что я понимал, что. Это уже мем, знаете, такий. Дивіться, ну тут ще останнє, напевно, питання у нас. Вы проти сплаты податків в том обсязі, який визначений у нас податковым законодавством? Нет, у нас, кстати, очень неплохое законодательство. У нас в этом Заводите плане, рейську, хочется сказать. Она, да. У нас в этом плане очень даже неплохое законодательство. Я вам скажу, что если сравнить его с Германией или с Израилем, то, ну, то оно... вы сравниваете, я перепрошую, шарманку с балалайкой, потому что Немеччина – это заможная страна. Люди зарабатывают больше, они могут себе позволить там сплату высоких податков. Секунду, но есть Великобритания, там ниже налоги, чем Не сільони я з вами тягаться деякі податки. Є Кіпр, в конце концов, там 200% на лока, це теж. Дивіться, просто всі, всі позиції з конфліктами, довкола нафтодобувних, нафтотранспортних, нафтопереробних стратегічних підприємств, вони е, зводяться фактично до відмови групи приват платити податки в державний бюджет. Угу. І тут у нас є постійне поборювання, скажімо, якщо згадувати, то от Сергій Лещенко постійно пише про. Игоря Коломойского и постоянно наводит ципр. Можно я разъясню эту ситуацию? Вот я для себя в ней разобрался. Я откровенно Коломойскому задал вопрос, а чего вы действительно? Ну так, в дружественном режиме. Там. Игорь Ильич, а в чем проблема? Что бы не выплатить там дивиденды государству? Да? смотри, проблема, что это, же дивиденды, это же деньги, правильно? То есть деньги должны откуда-то взяться на счете. Я же их не могу там нарисовать на счете. Я Гонтарев выпустил. Да, как Гонтарева. Он же говорит, я не эмиссионный центр. Да? То есть, как бы для того, чтобы их выплатить, они де-факто должны появиться строкой в компьютере. Для того, чтобы их где-то взять, ну, то есть есть обычный оборот укрнафты, да, там, конечно, есть деньги какие-то, которые там тратят себестоимость, продажа, реализация. Он говорит, те деньги, о которых они говорят, вот тот объем денег, о которых они говорят, они для этого должны закрыть задолженность нефтегаза перед укранафтой за отнятый газ. То есть в течение многих лет существует постановление правительства, которое еще было, по-моему, еще, не знаю, при Кучме, Тимошенко его водил, тогда Ющенко был премьером еще. То есть они фактически безоплатно весь добытый газ, который добываемый газ укранафтой, изымали на безоплатной основе. То есть это акционерное общество. Вы понимаете? Да, с государством. Ну и что? Ну вот, допустим, Укртелеком в Германии частично принадлежит государству. Дойче телеком. Ну, извините, да. Укртелеком у нас Дойче. наложить их нет. Извините. Это... Дойче телеком. Да. Частично принадлежит государству. Можем ли мы себе представить, что государство, пользуясь правом акционера, изымает безоплатно какую-то часть услуг Дойче телекома? или потребляет безоплатно часть услуг и четверку. Не можем. Потому что это общество живет по законам акционерных компаний. И он мне объясняет, он мне просто объясняет, говорит, это очень просто. Они начиная там с начала 2000-х годов. Укранафты на основании постановления правительства на безоплатной основе из хранилища изымали газ, весь попутный газ, который э, добывает укранафт. Да, то есть мы с этим сделать ничего не можем. Они просто у них есть бумажка. Все, забрали в Укртрансгаз. Укртрансгаз это же государственная компания. Она взяла и переписала газ там на комбыт, то, что называется, да, на нужды населения. Вот. Фактически задолженность, которая сегодня сформирована у нафтогаза перед Укрнафтой, достигла порядка 100 миллиардов гривен. Он говорит, пусть отдадут 10%. Вот 10% этой суммы хватит, чтобы выплатить дивиденды государству, чтобы выплатить дивиденды акционеру и чтобы выплатить наперед еще что-то. 10 миллиардов хватит на несколько лет дивидендов. Все, он говорит, все просто, я же не могу нарисовать деньги. Они должны заплатить за этот газ, а есть решение суда. На самом деле є действующее рішення суда, по якому Укртрансгаз, Нафтогаз зафиксирована задолженность в виде від об'єму газу. Тому що ціна ж менялась, понимаете? Тут є подвійний момент насправді. Какое? Насправді держава сама створила, я так зрозумів, за цією логікою систему, коли вона забирає. Ну, тобто, експропіація називається. Експропрірація. І в цей момент експропіації він використовується Коломойським, власне, як. Така шпарина, ну тобто, як дірка в існуючій системі, та для того, щоб говорити, чому я не повертаю дивіденди. Тобто, це подвійна гра, або виправити і зробити правила чесними. Давайте ну, от, от, от по чесному, от почесі собі аж почесному людина, яка хоче грати по чесних правилах, вона б запропонувала. Встановлення честных правил. Он, он, он много раз. Нафтогаз, а пока что государство делает экспроприацию, Коломойский зарабатывает на том, что он не выдает дивиденды, да, не платит дивиденды, а, а, вот, ну, а зарабатывает да. на этих да. обсягах нафты, понимаете? Ну хорошо, окей. Вот представьте себе, да, что у вас это же так происходит. Ну возможно так. Это называется ну, просто ну, акционерное общество живет по своим законам. Они четко зарегулированы. Законы есть в державе одни. Они установлены, все в межах закона происходит. Є звинувачення, що Коломойський не сплачує дивіденди, в нього є на О, аргумент. партнер – государства. Оно прийшло и забрало у вас рубашку, в которой ви зараз сидите. Тобто вам нужно каже, А, займіні еще і трусы. Ну, наприклад, і трусы, да, і белье. Вам нужно гітерапірозить. Дайте рубашку? мені, щоб пошити труси, віддайте дайте сорочку. Ну, логічно. З цією схемою виходить. Ну, а это логіка. Обична людська логіка. У вас забрали експропріювали шкоду чому так? не відбувається публічної дискусії стосовно цього для встановлення прозорих правил, тому well, що well, е е депутат Сергій Лещенко він yeah. колишній журналіст, пише в блогах постійно, методично. Е стосовно Коломойського звинувачення, Коломойський не дає публічних відповідей, а постійно відбувається якась ну. Машина возня там в Укор в Укрнафте и так далее. Вот это вопрос. Это вопрос как раз к Почему он не дает действительно какого-то публичного ответа? А можно что на питание, какие Юридического взаимные между да, Коломойским и Григоришиным? А, смотрите, они партнеры в ряде Облэнерго. А, я знаю, то есть вместе являются у них общая компания, которая является акционером в ряде Облэнерго. Не знаю, в каких точно, там, Полтава обувенерго, по-моему, еще что-то есть. По-моему, Чернігів даже обуэнерго є. А, но отношения очень прохладні. Знову за Цельсием буде меречить. Не знаю, даже я не знаю, как их помірять. Они прохладно. То есть я даже не знаю, общаются ли. Ну, менеджмент вот, двойной. Дивіться, да? тут же ж проста штука є. Якщо далі продовжувати логіку, Григоришин це людина Порошенко. наближена наближе, до наближе. Григоришин – это людина Григоришина. Давайте. Вот, ну, он, вот, трошки он не самостоятельный так. человек. Трошки не так. Да, он людина сегодня на... просто близок. Чему? Трошек. Я, ну, просто там история да. має свою подгрунти, свою передисторию. Да, да, памятайте, Григоришин, біля да. Верховной Ради, пистолет, да. порошок. Помню, Ферасплавный завод, попытка Григоришина и Порошенко еще в 2005 году передать там при посредничать между Пинчуком и Виксельбергом при продаже Никопольского ферросплавного завода. Было и такое, между прочим. И Облэнерго, конфликт с Уркисами, НПО имени Фрунзе. Оно все вот очень переплетено. да. То есть ну, нельзя сказать, что Григоришин — это человек Порошенко. Это все равно, что сказать, что там Коломойский человек Порошенко. Или там Ахметов. Или там, не знаю, Левочкин человек Порошенко. Ну это невозможно так сказать. Это сказать или сказать, что там Скрипин человек Корбан. Не, Мы не ну, Мы же... уже можно так сказать, что Скрипин там у Людина Порошенко. Да, ну так, Людина люди Порошенко. Да? Mm -hmm. не, ну, вот, мне часто говорят, Бутусов — это человек-корман. Чего вдруг ну, он человек ну, Потому что цензурнет финансуется э, Кламовским. Ну, он поклялся здоровьем моих детей, что это не так. А Дэн Вот он, знаете, вот он занимается настоящим фаундрайзингом. Вот я вам серьезно говорю, ну, ну сомневайтесь. Не финансируем. Мы цензер это. Никогда не финансировали. Меня с Юрой связывает многолетняя дружба. И все. Коломойский в Швейцарии, там, он, же не он В Швейцарии и... я знаю, что он ездит в Лондон, потому что там он же не ездит. Нет. А чему? Ну, наверное, чтобы не попадать в какую-то пикантную ситуацию. Веку. Да? Не знаю. Я же не знаю, у кого какие мысли. У него, очевидно, есть какие-то свои разговоры, были с руководством страны. И я знаю, что были даже какие-то требования, которые предъявлялись, связанные с масс-медиа. я не знаю суть этих требований, но понимаю, что требования были явно нездорового характера. Требования были цензурировать какие-то вещи. Да? Ну, я считаю, что это нездоровые вещи. Ну, вы же на Коломойске, ну, вот я не могу пытаться. так вот, как Савик Шустер не вышел больше на один плюс 1. +1. Чему? Знаете, не? Знаете, тут есть, я думаю, что, наверное, лучше, чтобы он ответил на этот вопрос, не я. Да, да. я слышал какие-то вещи, я могу сказать то, что я слышал. Это вас устроит? Нет. А допустим, відповідати за нього, ну я явно не Явно я не можу відповідайте. Ви, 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 ви тепер Коломойський, дайте відповідь за нього. Ну, звісно, не, не можу есть, такого. Да, ну, знаю, що був вилік, там був конфлікт. А хто з олігархів зараз, скажімо так, наближений до першої персони? Тому що у нас чи не вперше, власне, сам президент є олігархом, в минулому або в, в, в поточному. Це вже не важливо, але зараз я не можу для себе визначити, хто ніхто. має певні преференції. Ніхто. Тобто у нас іде змагання, так, поміж ними хто. Ну, знаєте, ніхто. Тобто, допустимо, я вам скажу так, я от не можу сказати, що. Я можу сказати, хто далі, хто да? ближе, ні. Якщо брати, як ви говорите, в температури по Цельсію, да? тобто, там условно, якщо. Там с большинством у него 36,6, например, да, человеческая температура, да, обычная, да, то там есть какие-то люди, например, Коломойский, да, или там, не знаю, кто еще, там, с которыми более низкая температура. Ну, Фирташ можно задать. Фиртаж. А я вот не знаю. А Чепугар нацелен в Украине. Я думаю, что да у него есть решение суда, на основании которого он может вернуться в Украину. Позиция поменялась двичь за Останню дубу, вы знаете, да? Вы же интернетом користуетесь. Да, я читаю, я тоже смотрю. То есть Гращенко заявил одно, потом заявили другое. А Шевченко заявил иначе. Да, и все. Что я претензий думаю, немає, нет, и Гращенко кажет, что Поэтому Остальные... вот я как раз насчет температуры. Тут я не могу сказать, что кто-то к нему находится в близости 40 градусов, да, вот уже такой кипящей крови, да, ну, это скорее Каноненко, да, вот этот, ну, друг, партнер. Можно ли его считать олигархом? Не знаю. Наверное, сегодня да. Сегодня Каноненко — это олигарх. То есть до того, как он попал, так сказать, в политику и в, во всю эту историю политическую, да, и в этот политический бизнес, ну, он был, наверное, крупным бизнесменом. Ну, не олигарх. Я, например, про него никогда не слышал. Ну, вот так. И нигде особо не замечал. А сегодня это крутой парень, олигарх, Кононенко. Кстати, это он организовал операцию по моему, так сказать, э... как-то по... Выкрады? Да, выкрады. Да, он, он, непосредственно менеджировал эту операцию. Звидка, кажется, знает. Знаю. Звидка. Да. Ну, откуда я знаю это? Ну, ну, знаю. У меня есть источники в СБУ. Вот недавно даже Трепок э, это подтвердил, косвенно подтвердил в интервью в «Зеркале недели». То есть есть там некий такой парень Демчина, э, офицер СБУ, по полковник, э, который, в общем-то, на которого возлагалась вся техническая функция, и который у Трепока, Uh, в общем-то, имел беседу с Трепаком от имени Каноненко, от имени Каноненко, я подчеркиваю. Uh, и тот отказался. Хорошо, я не буду этого делать. И, и завершу, сколько вы с ними вышли на эту финишную тазну. Повернулись мы до всей истории с и так далее. Как вы думаете, чем завершится ваша справа? Чи вас я не могу здесь думать. Посадить я могу надеяться. За Я могу только надеяться. Понимаете, что я смогу довести свою невиновность. Я в данном случае могу. У меня есть шанс и возможность. А он не получит, не аванс. А? Я понимаю, да. Ну, я буду доводить свою невиновность. То есть, как бы я вижу, что дела фабрикуются, я вижу, что свидетели не фабрикуют. То есть действуют абсолютно неправыми методами, абсолютно нечестными методами. То есть, ну, это их работа, да, то есть, как бы действовать такими методами. Но оно ж, когда вшито белыми нитками, то, знаете, то есть ни, нет ни одного свидетеля, ни одного такого не существует просто свидетеля. Слушайте, могут... серьезное, серьезно, звеновачение, это организованное злочинное угруппование. Нет, ну это вообще чушь, потому что она возникла почему-то 31 числа, в день моего, так сказать, то ли задержания, то ли похищения. То есть вот эта статья, у них Мы же обратили внимание на суде, что а как так получилось, что уже полтора года этому делу да, или этим эпизодам, uh -huh. а именно организованная преступная группа возникла в день похищения, в день задержания 31 числа. Честно говоря, на вас так это а вы там типовый типаж для итальянских, для Голливуда, как итальянские риски на самом деле, уже схожи выглядят. <laughs> но это не комплименты, это не, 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 не подколка. Вот реально, вот у вас такой антураж, вот все так до вас в хату зашли, оно тут э, не по то, что называется. Ну, я как бы бизнесменом был всю жизнь. А это такой дресс-код у бизнесменов, да? Ну, не обязательно такой дресс-код. Ну, я могу себе это позволить. Собственно, я до этого жил в квартире все жизнь. Но Илон Маск себе такого не позволяет. Кто? Илон Маск. Ну, кто-то позволяет, кто-то не позволяет. Это же дело вкуса. Не бачите, що я не Дивіться, ще повертаючись до того, що ви сказали, що ви є, як ви сказали, мовою оригіналу, хранітель скілету, тому що ви працювали з різними олігархами, а от тепер кримінальна справа, які там порушують проти вас, або порушена, звинувачення організоване злочинне угруповання, чи ви можете скористатися шансом і. эти скелеты? Нет. Зачем? Ну, это аргумент важен. Mm, аргумент в чем? С кем? Аргумент ну, эти люди тогда будут заинтересованы в вас. или наоборот. Или наоборот. Закрыть не навсегда рот. Понимаете? Это раз, кроме того, знаете, это, я к этому отношусь очень трепетно, э, как бы, ну, то есть, ну так сложилось. Это же не потому, что я их собирал эти скелеты и в какой-то шкаф. Сами приносили. Ну, оно так получилось, да, и все. Это было связано с моей деятельностью, с родом моей деятельности. А это не значит, что я специально их собирал. Да, есть какие-то там скелеты. Скелеты не в прямом смысле этого слова, а в переносном. Да? Я много знаю, я являюсь носителем информации. И, безусловно, как есть логика в том, чтобы, например, кого-то через шантажировать при помощи этого, так и логика того, что в принципе кто-то заинтересован в том, чтобы я... Вообще навсегда закрыл его. Я считаю, что это личное дело. И я считаю, что это некорректно. Это как, ну, это как нижнее белье. То есть я, это профессиональные вещи, я никогда в жизни о них не скажу. И все. Ну, я профессиональный человек, и зачем мне это делать? Дякую. Спасибо. Виключайте, вы в мене купа питань у фреку.